сегодня, как и у предыдущих наших катаманов, очень серьезный оппонент Улио Сезар Лакрус. В 2011 году стал чемпионом мира в Баку. Двича, так чемпион Свиту. Ло Сезар Круз у бакута у алмати ставав він чемпіоном світу. Но наш Кижняк так само чемпіон світу, але серед юніорів. Ну і Кижняк наш сьогоднішній супершанс для того, щоб зараз. Чабы сделать рахунок 3-1. Да, конечно, сейчас будет очень интересно посмотреть на этот бой, учитывая разницу стилей, учитывая манеру Александра Кижняка, который очень агрессивен в атаке, любит прессинговать. Его не особо там волнует э, скорость и техника соперника. Он проходит через все эти атаки на среднюю ближнюю дистанцию. И там просто взрывается атаками. Получится ли сегодня? Посмотрим. Как переследует кубинца Сашко Хрюжняк с первых кроков. Да, уже сумел неплохо достать он кубинца. Одинок только начался, а уже Пижняк показал свои намерения. Тут Ля Крус намагається відповідати, але вони буксують вдома. Классно, очень классно. Сейчас начинает бой хижняк. Такое что кубинец немножко недооценил соперника. Но винный перший. Да, вальяжно так себя ведет. С опущенными руками. Все это на руку, конечно, хижняку. Этим можно воспользоваться. И тут даже джебы а пропускает кубинец. И так все хорошо у него с реакцией, как он думает. Я, конечно, сейчас хижнику тоже нужно быть внимательным. Кубинец очень искушен в атаке, бьет под разными углами. Ну, хижняк у нас, який... у него легких ударов нет. Сашка, Закохав всю країну в себе Олександр Хижняк, Як своїм боксом, так і своєю поведінкою. Ми його дуже добре з В'ячеславом знаємо, спілкуємося. Дуже приємна людина Сашко, його батько. Завжди перед двобоєм, після двобою є час поспілкуватися. Приємна відкрита людина. Олександр да, при цьому спокійний, уравновішений і дуже хороший боксер. Наша надежда один из самых молодых э, боксеров нашей команды. И на это лановый так что сказать. Да, ну это, как говорится, next generation. Да. те боксеры, на которых мы можем рассчитывать. птичка классная пицичка. Вид Неплохо, ляка. неплохо. А хотя бы это... зарахувал Да, хотя это не идет зачет, А як Аякс в нишку, так? Но смотрелось неплохо, да. Тому борцо зацінили. Ще раз все найсмачніше після першого раунду. Ми там рахували добре. Ви там влучилось цим прямим, так, правим. миллиметрах пролетали удары хижняка, но точных тоже было достаточно. Надеемся, все-таки no. но на... нет, все-таки отдают они кубинцу. Первый раунд, но это ни в коем случае не остановит. Хижняка, и так с гонгом сразу пробивает справа. И пошел вперед, украинец. Тут годно еще сказать, Хижняк не выиграет. И для этого цей это сезон со средней серией бокса для украинских патаманов заканчивается. Но это у тому случае, если, если мексиканцы... мексиканцы проиграют, тогда да. мы все-таки будем держать кулаки за британцев. То они, в общем-то, одержат победу, хотя у них уже шансов пройти дальше нету. Но надеемся, что все-таки британцы покажут класс и отбоксирует э, на пределе своих возможностей. Еще информации, не жаль, на сайте нема. Больше стал работать корпусом. Хижняк. Но и активизовался и Ля Круз. Перник у него серьезный жняк э, тут запитает, что до кількості ударів у головного тренера бути не може, завжди з, якщо можна так у боксі головой. з головою у хижняка він завжди б'ється, кількість ударів у раунді дуже пристойна. Очень рискует Кубинец, отклоняясь назад, с опущенными руками. Вот тут бы, конечно, Фіжняку просчитати, пробить на скачке Аля Девиту Леву боковой, де і правый боковой. Но тут треба уметь достать. Майя зараз розпочатися якраз розпочався вже точніше вечір боксу у... Мексиці. І там все у нас розпочалося із -за... Хеві Вейту. І там, до речі, зараз Джозеф Джойс, який виграв тут у Києві. Нокаутом у нашого Вихриста, так само зараз перемагає там у першому двобої проти Раміреса Варгеса. Тобто британці, дай Боже, розпочнуть з перемоги. Так, да -да, все може бути. Так що, несмотря на добре не для нас, складається поки що на кубинському в Так, у нас может... еще и британцы могут помочь нам. А вы помните, как Вячеслава за нас заболевал и в Лондоне? Это наши люди. Слышим голос главного тренера Михаила Мельника. Просит он своего подопечного больше работать джебом передней рукой. Более, что действительно в перестрелке, в этом фехтовании Кишняк очень неплохо смотрится. И Можуть конкурувати. Коліо Сезар Лякруз. Ще раз нагадаємо: двічі чемпіон світу серед аматорів. Шняк так само чемпіон світу серед аматорів, але ще серед юніорів. 25 років. Ля крузу и 19 нашему Сашку. Да, один из самых молодых в составе нашей команды. Но 10-9 и трое снова дают кубинцу. И мы тут даже и не будем. Все все видели. И на повторе мы особенно увидели, насколько быстро. И насколько классно работает опережение. опережении. На опережение кубинец. Только собрался проводить атаку хижняк. Предвосхищая атаки, пробивает, сбивает с толку хижняка, и у него это все получается. Сложно сейчас, конечно, хижняку. Здесь нужна вот такая брутальная работа в его исполнении. На это он способен. Здесь нельзя в общем так. работать в таком ключе, как э, предыдущие раунды. Злумати, Здесь можно идти ломать. Так, все правильно конечно. Сломать, сбытый, сбрытый. Ну, Пресія у нас з першої секунди завжди від е, Сашка. так Це все його бокс, і що він не може так боксувати, а не просто там технічно кружляти навколо суперника. Це все може хижняк. Знов, тут можуть бути питання щодо різниці в часі. Ну, Цим ці і цікава світня серія боксу, майже немає часу на вивчення суперника. Та про яке вивчення суперника може йти й мова, якщо там представники. Прибывают Украины, суперники за два, но максимум за три дня. Этого мало. Три дня нужно только на то, чтобы перейти на часовой пояс, свыкнуться с разницей во времени. А так, конечно, не менее недели надо, чтобы нормально войти в ритм понять, когда ночью, когда день. Шелся шков поред, но тут я буду сказать. Змушений зупинитися полю Сезар Крус І тут, подивіться, публіка вже знервовано дивиться в пікрин. Посмішки зникли. Прибрав ці посмішки. Хижняк. Усякому ну, випадку внітельно за у в лінгі. Є на що Не Так активно виходить з кінського боксера. От попал справа. Так Хижня. зачепив суперника. Десь підтюпцем вже тікав кубінець від хижняка. Не очікував хубиник, що так на нього кинеться 19-річний хлопець. І так важко буде пробивати. Красені Хижняк. Уступ. смотря за тем, что происходит в ринге, фраза, в общем-то, банальна, мы ее часто повторяем, но она имеет место. Действительно, как бы этот бой не закончился, Хижняк набирается опыта. Вот такие бои против таких монстров бокса ему нужны. Будет иметь возможность поработать над своими ошибками, посмотреть запись. И это всегда во благо. Всегда для развития своей карьеры. Хижняк целеустремленный, амбициозный боксер. Так что я думаю, он будет работать над своими ошибками. Хулио Сезар Ля Круз о рейтинге за светнюю серию бокса. У цьому тибо в категории 81Е3. Хижняк Е5. Перший італієць Валентіно Манфредонія. І другий Хорват, який виступає за Стану Ерландц, Хровоє Сеп. Також ми його пам'ятаємо. Ну, Сашко 19 років, вже в топ-5 рейтингу. Ну, і ви бачите, цей, ну, на жаль, рахунок, але і Сашка Хижняка ви бачите, в ринці 19 років він вже в топ-5. четвертый раунд. Шансы на победу хижняка стало быть только на досрочную. А вот уже богато нокдаунов, не разумеется Выразимся. Случайно будем восходиваться на нокаут. Не рукой. Да, очень очень ловкие ребята, эти кубинцы. Тут, конечно, ничего не поделаешь. Следую крок за кроком и за суперником хижняк. Очень хорошо координированный, баланс влажная работа всего организма. Те вражение ощутило побудованное лошадь с так? Да, но за этим всем, понятное дело, стоит титанический труд в спортзале. Так, сколько их там? Там в черзе люди стоят, чтобы в залу зайти, так? Остановился немножко фижняк взял паузу. Запаздывает своими атаками, опережает Кубинец. Тут же уходит на безопасную дистанцию. дети Жак дети и на вид ступает. Жодного кроку назад, по его на выражениям, не дробы. Да, жена Кураже позволяет себе немножко бравировать, играть на публику Кубинец, понятное дело когда еще эти типа, посмотрят в другую сторону, кто-то пробивает. Пижонцы называется. Да, конечно, неприятные минуты сейчас переживает Фижняк, но что поделаешь, до бокс. И нужно и до последнего искать, искать ключ к победе. 30 секунд до четвертый четвертого раунда. Неприємний рахунок для атаманів, неприємний рахунок для Хижняка, за якого ми всі зараз вболіваємо. 3-0 на даний момент. Як і загальний рахунок після трьох поєдинків, так і у цьому двобою після трьох раундів. Зацепился под концовку этого раунда хижняк соперника. Но этого недостаточно, сами понимаете. Для победы в этой трехминутке этого мало. Кубинец очень хорошо отработал. Но и очень много пробивал у руки хижняка, далеко не в обличье. В блок, в не без этого, но Провада пижонству я это называю. Лайпок еще все в одни да, по всем компонентам сейчас превосходит uh, как убийца. Вынужден признавать. А у Мексиці добігає завершення так само, перший поєдинок. Джозеф Джойс боксує проти мексиканця, британець. І на останній раунд ідуть два арбітри. Там дали 38-38 і 1-37-39. Хижняк. Так, да, мені показало, що після удару хижняка оказався на канвасі Кубініс. Рефері не посчитав, що це був нокдаун. але но ми сподіваємося, на повторі розглянемо. А что же там было, если повтор дадут нам кубинские режиссеры? Так, Мексика там еще распочала свои поединки против британцев. Ну, Хижняк, Александр, ну давай нокаут. Или хотя бы нокаут. Как чувствует соперника? Как бини, с каких-то миллиметрах там летают удары. Легать, легать, прижавьте статы. Вкусные. попередження зупинки від рефері. Да, ну там сам Кубинец настільки активно працює корпусом, міняє стойки, стойки. Сам підставляє спину і навіть не спеціально пробив в окрес почек. Тим самим часом Британія виходить вперед у, у зустрічі сьогодні проти Мексики. Джозеф Джойс Робит рахунок 0-1 на користь Британии. Да, но еще две победы нужно британцам. И украинские атаманы при любом раскладе сегодняшней встречи с кубинцами пройдут следующую стадию. Так, еще мексиканцы сегодня возьмут лише один балл. Еще проиграют 2-3. Далее будем крокувати и мы, потому что у нас раз 27 балів у Мексики 25. Ну что, болеваем все за британцев, за Хижняка, за Шевозуцкого. Да, так что сегодня держим не только кулаки за наших, но и за британцев. длиннющие руки, конечно, у кубинца Хижняк. Хоть и идет вперед, но очень трудно ему выйти на ударную дистанцию. Постоянно меняет позицию. Очень активен и маневренен оппонент. Ну и так вот пошел вперед все-таки Хижняк. Пошел в банк За это ему, конечно, респект. Заказывается не полюбили, за это дизналися, за это буду продолжать любить, за вот такую его Спортивно, боксерську, справжній характер і знову ж таки таку боксерську агресію. Ось такий він, Олександр Хижняк, він такий є. Сьогодні відпрацював проти дуже важкого суперника. Але, на жаль, нічого не поділиш. Це Куба, це кубинські боксери. І здесь у всемирной серії бокса демонструють свій клас. Долгое время, а именно три сезона сборная Кубы оставалась в классическом аматорском боксе. Они не воспринимали в себе эту серию бокса, так как она похожа, эта серия, на профессиональный бокс. А там, как мы уже говорили, абсолютно против любого профессионального спорта. Но время меняется, и вот такой хитростью со стороны Аиба. Кубинские боксеры теперь предстоит во всей красе. Сегодня серия бокса очень похожа действительно на профи-бокс. Да, ну а тут нас, я думаю, результат уже не особо волнует. Я имею в виду, не особо волнует, какой именно счет. всі раунди виграв Кубінець. І таким образом 4-0. Ну у нас остається десерт, суперсіжолог вес. Игорь зустріч вперед. В будь-якому випадку будемо його підтримувати. Теж буде нелегко. Ну а хижняку дякуємо за сезон. Він закохав у себе. Було дуже багато миттєвості, коли ми відверто дякували хижняку, який дуже яскраво перемагав сьогодні своїх суперників. Ну, сьогодні не вдалося. Сегодня и суперный клуб, их без трошечки без того пижонства. Ален действительно дуже и дуже серьезный хлопець. Бокс это не только спорт, но еще и шоу. Так что это пижонство спишем на элементы как раз таки шоу в исполнении кубинца. Он мог себе это позволить.